Сука! Ой, ебись. Вау! Есть, блядь! Блядь, стой! Тихо. Сейчас она орать начнет. Там машина, что? Надо шкуру, наверное, ложить. Да нет, не должен. Сейчас он ругаться будет. Ее зажало, что ли, там? Нет. Она дверь открыть не может. Ой, блядь, стой! Серега, осторожней. Ты чё, ты тоже красный не видишь, что ли? Нет, я-то... Нихуя себе. Ну ебать, куда ж ты нахуй, ебаный в рот, блядь.
блядь. Вот с этой полосы поворачивать. Блядь. Внимание! Впереди камера фиксации скорости. А что, это автобус? Мне кажется, ли вот Блядь, нихуя. Бля, у меня на регистратор, прикинь, записано. но который, тем не менее, этот исход отыграл, сказав, что этот выход украинских войск, это удар по России. Это план, это был плановый отвод. Андрей.